осень – это такое явище, когда падают листья. А, можно собрать листья, и делать букеты, дарить родным своим, маме, тату, или бабушке и дедусове. Осенью можно делать, например, выходить на улицу, под дождем, например, хоть, ну, зонтик взять, и как-то э, свежий воздух такой сразу становится, когда дождь есть. Э, на дачу можно поехать. Там тоже можно, как бы, пособирать, например, листики, которые э, для школы, если вам сказали в школу принести за сушеные листики. Ходить в школу, играть на улице, ходить по магазинам и по шопингам. Можно делать уроки, заниматься английским, сидеть дома, играть в игрушки. Еще можно смотреть или мультики, или играть во что-то, или играть на планшете, на PlayStation. Ви можете виходити на вулицю, але э, в масках та э, в перчатках і одягатися тепліше. Ось кидатися лістями. Можна на телефоні, якщо у вас є телефон грати, можна ігрушками. Іграть.